Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. До завершения года остаются считанные недели, и традиционно в это время подводятся итоги. Анализируется то, что удалось сделать за прошедшее время, чего нет, каковы причины и уже какие планы намечаются на год предстоящий. О том, каким был 2019 год для Нюрбинского района, мы узнаем у гостя студии. Это глава Нюрбинского района Алексей Иннокентьев. Алексей Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте. 2019 год был объявлен в Нюрбинском районе годом развития человеческого капитала. С чем это связано и какие значимые достижения в этой области вы бы могли отметить? Что удалось сделать? 2019 год мы объявили годом развития человеческого капитала. У каждого человека есть возможность. И хоть он живет в сельской местности, в городе Нюрба, мы нацелили цели, чтобы у каждого человека была возможность реализовать себя в этой жизни, в частности, проживая в сельской местности. Да, вот. В этом году у нас заработала трехгодичная муниципальная программа подготовка кадров Нюрбинского района резерва. Да. Мы отобрали 20 молодых специалистов, которые сейчас у нас уже работают, и мы отправляем их учиться на повышение квалификации в город Москва, Ранхис, Санкт-Петербург, по всем отраслям. Это и главы наследников, финансисты, специалисты агропромышленного комплекса. А также для создания рабочих мест на селе мы проводим большую работу, потому что каждый селянин хочет, чтобы у него семейный доход был увеличился, да, и мы консультативно-методическую работу проводим, большая работа проводим среди молодежи, потому что у нас безработных молодежи на селе, сами знаете, не только в Нюрбинском районе, это общая проблема. Да, общая проблема. Вот поэтому мы нацеленно влаживаемся в человеческий капитал. Это в виде муниципальной программы. Не только вот этих высококвалифицированных специалистов мы будем подготавливать, но и рабочие профессии. В основном мы в прошлом году тоже, в этом году было выделено денежные средства на переобучение водителей большегрузных машин. Это БелАЗы. Мы же нацелены, хотим на Нюрбинский горно-обогатительный комбинат. Со следующего года мы уже наметили подготовку водителей для маршрутных автобусов категории D. Да? Вот поэтому вот эта работа, развитие человеческого капитала не только в этом году будет, это будет продолжаться будет, да. А само население, в частности, вот молодежь, которую вы отметили, как восприняли вот такие действия администрации района по обучению, по переобучению? То есть охотно идут принимать участие в программах? У нас в России, Российской Федерации же, у нас же национальный проект. Это область образования, здравоохранения, культуры, да, во всех по экологии. И вот на местах реализовать эти национальные проекты нужны специалисты. И специалисты подготовлены нужны, грамотные. Вот поэтому мы как будем реализовать на местах эти национальные проекты без подготовленных кадров и среднего звена, руководящего состава, рабочей профессии. Да. Тем более глава республики Арсений Сергеевич поставил задачу войти в число передовых регионов Российской Федерации. Вот поэтому молодежь, я думаю, восприняла, потому что им мы дали шанс реализовать себя на месте, на родине. Мы поощряем молодых специалистов, если которых изъявили желание приехать к нам. Главы наследников, мои коллеги тоже поддерживают эту политику, которую проводит руководство района. И на местах сейчас уже за 2 года, как мы работаем, мы уже 7 благоустроенных квартир ввели эксплуатацию во всех населенных пунктах для молодых специалистов. Нюрбинский район входит в число улусов алмазной провинции. Как деятельность вот таких промышленных предприятий сказывается на социально-экономическом развитии региона и как со стороны администрации района ведется с ними взаимодействие, в том числе в плане экологической безопасности деятельности этих предприятий? В 1997 году у нас была создана акционерная компания «Нюрбалрус».
Ну, вот в этом году, сами знаете, сейчас уже реорганизовали, сейчас она вошла в структуру большой компании. И у нас было соглашение социально-экономического развития Нюрбинского района. Еще в 2000-е годы это было поступление от капитального строительства в Накынском месторождении, когда строили горно-обогатительный комбинат. Позже было подписано с ними соглашение о социально-экономическом развитии Нюрбинского района, и энная сумма была каждый год поступала от Нюрба Алроса. Ну, с этого года уже, с 2020 года, эта компания не будет, она будет в структуре Большой Алроса. И мы в прошлом году, как бы преемственность того соглашения, подписали соглашение с Большой Алросой, с компанией Алроса, и на последующие года и сумма будет только на развитие Нюрбинского района. То есть вот эта договоренность о социальной ответственности, она сохранилась даже после ликвидации? Да. Уже с большой компанией мы подписали соглашение с мировым лидером по добыче алмазов. И, конечно, развитие будет. Развитие будет, мы сами знаем, если компания будет работать прибыльнее, тогда и 8 алмазам провинциям, не только вот 8, и по всей республике, это налогообложение, да, поступление налогов. Ну, конечно, с развитием, с добычей, и надо, я считаю, что сейчас уже 21 век, надо сохранять экологию. Вот сейчас компания «Алроса» и руководство Нюрбинского района, мы повсеместно работаем по экологии, чтобы не было воздействий, негативных воздействий на наши. Тем более сейчас в прошлом году вышел указ главы республики. За этот год в Нюрбинском районе введено в строй очень много социальных объектов. Как это сказывается на настроении жителей района? И можете ли вы отметить о том, что увеличился приток населения в район? Ну, в этом году большое не только для истории Нюрбинского района, для всей республики, да, во всей республике, это событийное мероприятие, это открытие мостового перехода через реку Марха. Это самый протяженный мост по всей республике. Ну, красивый мост, это построился мост на федеральные деньги, строилось аж 4 года, большая сумма. И с открытием этого моста, конечно, настроение населения не только Нюрбинского района, и вот ближайших наших соседей, Сунтарской, Ферхи-Милюйской, уже другое какое-то состояние. И по экономическим соображениям, да, по социальным тоже, сейчас уже таких коллапсов не будет. Вот осеннее, весеннее, и половодье, ледостава, ну, большие проблемы были. Конечно, вот вводом этого моста у нас большая надежда по ускорению строительства федеральной дороги Вилюй. Потому что эта дорога идет, будет соединять республики Саха, Западная Россия, это Западная Иркутская область. И мы ждем, потому что с открытием этого федеральной дороги и мостовых переходов еще под Верхневилюйском у нас, да, потом под Кюндядей, это тоже река Вилюй, и по Сунтарскому. Там, так что мостовых переходов много. Но сейчас уже Арсений Сергеевич договорился, правительство республики отрабатывает вопрос по проектированию, строительству этих мостовых переходов. Конечно, вот мост даст большой толчок развитию не только Нюрбинского района. Ну, там надежда вообще на весь северо-восток России. Конечно, да. И удешевление будет цен, правильно. Сейчас большегрузный автомобильный транспорт будет ездить. Вот население будет ездить уже без препятствий. А предпринимательская активность как-то в связи с открытием моста? Ну, конечно, это подспорье будет. Подспорье для предпринимателей, не только предпринимателям, для всего, потому что, ну, сами знаете, сколько, когда раньше без мостового перехода нам трудно было. И весной, и летом, мы сколько там задерживается продукты питания, самые, которые стратегического назначения, да, вот даже хлеб, сахар, мука. Вот поэтому я думаю, для развития предпринимательства в Нюрбинском районе, в целом в Вилюйском регионе, это мощный толчок будет. Давайте поговорим о сельском хозяйстве. Все-таки это одна из основных, скажем так, хозяйственных деятельностей района. Чем можно гордиться, какие успехи за 2019 год можно отметить и какие перспективы в развитии уже намечены? Вы ранее сказали, что Нюрбинский промышленный район. Ну, конечно, мы название промышленный район, но все равно у нас основное занятие нашего населения – это сельское хозяйство. У нас 18 сельских поселений.
Мы уже вот сейчас за 2 года прорабатывали, вот сейчас уже будем утверждать программу муниципальную, целевую по сельскому хозяйству развитию. В первую очередь мы нацеленно работали на освоение заброшенных пашен. Это же кормовая база для увеличения поголовья скота. Также потому что за 2 года мы обработали 853 гектаров заброшенных пашин. Это большая, очень большая работа. Да, колоссальная работа. Это по программе Министерства сельского хозяйства Республики Саха софинансирования в виде. У нас 4 больших коллективных предприятий, которые 100% владения Нюрбинским районом. Это птицефабрика. В 2018 году у нас была большая авария, вот поэтому мы с честью вышли с этого ситуации, полностью обновили полностью вот этот птицефабрик, оборудование германское поставили. Сейчас каждый день 43 тысячи яиц уже с птицефабрикой мы реализуем, не только в Нюрбе. Также мы поддерживаем личное подсобное хозяйство. Поддерживаем крестьянское хозяйство, строительство коровников на 100, на 75 мест, потому что сейчас для бюджетников, для молодых специалистов, для молодых семей тоже, они же не могут лично будут держать скотину, поэтому мы строим большие коровники, чтобы они сдавали туда, вот, кооператив, и они получали прибыль оттуда. Вот такая повсеместная такая работа будет идти. Поддерживаем овощеводство. Сейчас молодые люди уже почувствовали, что сельское хозяйство, если работать грамотно, рентабельно, она прибыльная. Неплохие деньги можно принести. Да, вот поэтому как-то сейчас молодежь уже тянется к земле, скороспелым, да, вот этим отраслям сельского хозяйства. Агрошколам мы поставили задачу, если вы агрошкола, должны довести до индикаторов какие-то цели. Да. Сейчас школы активно включились, вот этот агробизнес, подключились бизнес-инкубаторской в школе, есть которые, да, вот поэтому какие-то сдвиги есть, чувствуется уже население, особенно молодая часть населения, как-то активно включилась в это. Тем более государственная поддержка много. И от республики есть, и от района есть. Мы с датчиком молока, лично от районного бюджета выделяем 19 миллионов каждый год дополнительно. Наши с датчика молока сдают молоко за 50 рублей. Серьезно? Вот, да, серьезные деньги. Ну, в следующем году еще мы будем принимать бюджет на 2020 год. Думаем, немножко бы еще увеличим на литр молока. Ну, это дает, мы уже план, который поставил перед нами республика, мы выполняем, да. Ну, я смотрю, поддержка идет колоссальная, но тем не менее, в любом случае, наверняка есть какие-то общественные инициативы, с которыми жители района выходят. Какие интересные общественные проекты реализуются сейчас в Нюрбинском районе? Ну, в основном сейчас экологическое движение, общественное движение уже сейчас работает у нас повсеместно, тем более в прошлом году, сами знаете, большие события были. Да, вот. У нас сейчас большая проблема по реке Марха, по реке Вилюй. Сейчас по указу нашего главы республики уже с этого года уже начали строительство очистных сооружений по руслу реки Вилюй. Там в конце этого года мы откроем первую ласточку, это очистную станцию в селе Кундядя. По Мархе, по реке Марха мы уже сейчас реконструируем, модернизируем предыдущие очистительные сооружения, которые были построены еще в 2016 году. И до сих пор они не работают. Вот поэтому с этого года мы в конце этого года введем в селе Чукар, это где по русле реки Марха. В последующие года мы уже полностью во все населенные пункты Нюрбинского района должны обеспечить чистой питьевой водой. Это до 2024 года. Алексей Михайлович, я благодарю вас за беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Желаю вам успехов в ваших начинаниях. Всего доброго. Это была программа «Актуальное интервью». Об итогах года и перспективах развития Нюрбинского района республики мы говорили сегодня с главой района Алексеем Иннокентьевым. До встречи в эфире.